Лёпик и пошел как-то гостю к грому. Вот так. Лёпик говорит, а грому пойдет в гости к Марку. У него есть машина, стёка и выжимайка. А гром говорит, пойдем только к Марку, только сначала козьим салом. Пойдем. Идут они на весу и тучи и мыши. И тают прямо как и туча одеяла. А потом песчаника и там его, и потом они к Марку в гости позвали. Он с ними пошел. День Марку пили чай. Родители сидели всем. Вдруг кто-то постучался. Это любит, а с громом и с орелом. И сразу они сошли в дом. И сразу Марк дай ему и им сока, дай ему ножичка. Даже сейчас засуну трубку. Спасибо, Марк. Сразу сок. И сразу пошли домой.